Друзья, всем привет, с вами канал Stable Diff. Вышла очень интересная модель для генерации изображения Ernie Image от компании Baidu. В этом видео я покажу некоторые сравнения этой модели с QNimage 2512 и Z-Image Turbo, а также некоторый эксперимент с настройками апскейлера и сэмплера. В принципе, неплохой апскейлер получился на этой модели. Действительно, детализация становится немножко повыше. Смотрите до конца, все узнаете. Это полностью открытая модель, лицензия Apache 2.0, всего 8 миллиардов параметров, по качеству она обгоняет многие более тяжелые модели. Для сравнения, на Z-Image Turbo 6 миллиардов параметров, а на Qwen 2512 Image 20 миллиардов параметров. Сильные стороны этой модели – точная работа с текстом, точнее любой другой модели с открытым исходным кодом. Отлично пишет тексты на русском языке, хорошо себя показывает в генерации инфографики, постеров и комиксов. Генерация имеет великолепную собранность в мелких деталях, хорошей детализации на уровне Qwen Image 2512. Модель знает много различных стилей. Лучшие показатели по бенчмаркам среди открытых весов Long Text Batch, лучшие при работе с длинными текстами, и Gen Eval, лучшая точность следования сложным подсказкам. Давайте посмотрим сравнение с Qwen Image и Z-Image Turbo и потом продолжу вас знакомить с этой перспективной моделью. Итак, я подготовил некоторые сравнения. Смотрите, посередине у нас Ernie Image Turbo, слева у нас Z-Image Turbo и справа у нас Qwen Image 2512. Это фотореализм, снизу у нас есть подсказка. И на следующих примерах все будет аналогично. Смотрите, фотореализм здесь вполне неплохой. Единственное, если мы присмотримся, то многовато здесь все-таки шума. Но, тем не менее, текстура здесь тоже вполне неплохая. Qwen Image 2512 по фотореализму она лучше. Здесь может быть не самый хороший пример, но в основном Qwen Image 2512 более лучшую текстуру кожи показывает. Следующее сравнение – это у нас импрессионизм, oil painting. Вот такие у нас результаты Z-Image Turbo. Вот такое вот не совсем четкое изображение выдает, но в принципе по стилю оно нормально подходит. А справа у нас Qwen, здесь собранность изображения и очень хорошая композиция получается. А здесь такое что-то среднее. Но в то же время и мазки кистями здесь есть. И я бы сказал, что здесь Ernie очень похожа на Qwen модель. Следующая опять стилевая генерация. Здесь у нас рисунок карандашом. А на Z-Image Turbo вот такой вот у нас получается. Это вообще не карандаш, но что-то иное. Qwen у нас фотореализм постоянно уходит. Он со стилями не очень хорошо работает, очень любит уходить в фотореализм. А вот Ernie модель, она, мне кажется, здесь лучше всех справилась именно с этим стилем. Опять же, это, конечно же, не чистый прям такой рисунок карандашом, но все-таки поближе, чем вот эти вот две других модели. Еще одна стилевая генерация, пиксель-арт. Здесь Z-Image реально пиксельный арт какой-то выдает, а остальные модели выдают что-то более фотореалистичное. Хотя Ernie, мне кажется, посередине между Qwen и Z-Image. Но, по сути дела, здесь Z-Image справился точно лучше. Следующая генерация – это аниме. Illustration. Здесь Ernie выдает такое детализированное изображение. Qwen уходит больше в фотореализм, а Z-Image, мне кажется, по стилю, опять же, ближе немножко к тому, что требовалось нарисовать. Далее у нас сильная сторона Ernie Image – это инфографика. Здесь вот такой вот постер, типа с инфографикой какой-то и много мелкого текста. Если мы посмотрим на Qwen, то здесь у нас вообще все в кашу с текстом превращается. Если мы посмотрим на Z-Image, здесь тоже очень много ошибок, хотя получше немножко, чем на Qwen. А вот на Ernie здесь все значительно лучше, здесь всего лишь две ошибки. Вот здесь аналитика и вот здесь изображение, тоже модель ошиблась. В остальном, в принципе, все нормально. Это первая генерация, не несколько генераций. Если сделать несколько генераций, я думаю, можно и здесь получить нормальный результат. В то же время, если мы здесь посмотрим, здесь у нас какое-то такое вот стилевое изображение. Здесь опять же фотореализм это уходит, и на Qwen Image своеобразный стиль, но тоже такой более фотореалистичный. Мне нравится стиль на Qwen Image, но вот с инфографикой я бы стал работать лучше на Ernie модели, потому что с текстом и в принципе со сложными связанными объектами она работает лучше. Следующий пример – это графики, опять же сильная сторона Ernie, здесь у нас текст и графики. А на Z-Image и на Qwen это больше на какой-то постер похоже, а не на график. Здесь реально все по месяцам расписано, и даже он, по-моему, не ошибся особо ни в буквах, ни в следовании вообще месяцам друг за другом. Следующий пример – это постер, опять же сильная сторона Ernie, здесь у нас текста очень много, и текст везде правильный. На Z-Image Turbo есть некоторые ошибки в тексте, и на Qwen тоже некоторые ошибки есть, но здесь их поменьше. Если брать стилевой какой-то вариант, я бы выбрал больше Qwen. Здесь прям реально
под постер для фильма какого-то подходит это лучше. На Ernie все собрано, все отлично, но по стилю что-то среднее между Z-Image и Qwen. Следующий пример — это генерация дизайна сайта. Здесь опять же Ernie — это его сильная сторона, он справился здесь лучше. Здесь у нас сверху меню сайта, и дальше уже идет лендинг вот этот вот. А на Z-Image у нас почему-то в посте меню находится. Обычно так, мне кажется, не бывает. На Qwen Image здесь вообще в отдельных постах по своему меню. И опять же, если смотреть на текст, то во всех моделях есть ошибки, а на Ernie ошибок нет. Теперь давайте посмотрим, как с позами справляется модель Ernie и по сравнению с другими моделями. Z-Image Turbo не совсем ту позу сделал, как здесь написано. Здесь поза из йоги, King Paget называется. И модель Qwen здесь она выдала именно ту позу, которую нужно. А вот Z-Image и Ernie, они здесь ошибаются в этой позе. Но если мы посмотрим на анатомию, на самого персонажа, то в принципе все нормально. То есть, может быть, позу не угадали модели, но в принципе человек не рассыпался, количество ног, рук у него нужное количество, и пропорции тела в принципе соблюдены здесь. Следующий пример — это комикс. На Z-Image у нас получается что-то вот такое вот. Я так думаю, что можно там сделать тоже комикс, но промпт, наверное, просто нужно писать по-другому. На вот таком вот простом промпте, то есть человеческим языком, модель Z-Image она не поняла, что мы от нее хотим. Здесь нужно было получить 4 сцены, они последовательные, и в одной из сцен у нас персонаж что-то думает, и сверху есть облачко с текстом. То есть здесь у нас проблем нет. Текст отображается правильно, и следование подсказки, если мы прочитаем, оно тоже правильное. На Qwen Image тоже следование подсказки правильное, но в тексте есть ошибки. И Qwen Image больше уходит в фотореализм, а не в комикс. Следующий пример — это фотореалистичные портреты. Здесь у нас Z-Image, мне кажется, проигрывает вот этим двум моделям, а фаворит здесь, мне кажется, Qwen. Здесь очень неплохая текстура кожи и очень тонкие волоски. Это все очень хорошо выглядит. На Ernie это все тоже неплохо выглядит, но есть некоторая зашумленность, и, мне кажется, смотрится немножко похуже и менее детально, чем на Qwen модели. Но в целом, в принципе, генерации с фотореализмом тоже достаточно неплохие. Если последующий какой-то небольшой хотя бы апскейл делать с вычищением, то, я думаю, генерация будет очень хорошая. И для сравнения, Nano Banana по этому же промпту дает вот такой вот результат. Здесь, в принципе, это похоже на настоящую фотографию, да, чтобы вы просто понимали, какая разница. То есть вот такая генерация, и на Nano Banana вот такая вот. Это Nano Banana 2. Итак, друзья, пришло время попробовать это все в генерации на Conf.ui. Если вы не знаете, как установить Conf.ui, у меня есть настроена вот такая вот сборка последняя. Она очень здорово оптимизирована, нормально работает, и в нее уже предустановлен необходимый пакет, который вам уже вручную устанавливать не нужно будет. Также есть необходимый набор узлов, есть некоторые сложные узлы, которые не у всех получается установить. Ссылка будет на эту сборку в описании под этим видео, она доступна бесплатно. После установки этой сборки по инструкции необходимо будет обновить. Нажмите дважды по вот этому файлу и обновить эту сборку. Если у вас нет символических ссылок, в принципе, можно обновиться вот этим вот файлом. Итак, запускаем Conf.ui. Теперь мы посмотрим сначала схемы из темплейтов, потом я покажу свою схему и некоторые сравнения, некоторые тесты, которые я проводил. Открываем темплейты. После обновления Conf.ui у вас два вот этих рабочих процесса будут доступны. Первый рабочий процесс для модели Turbo, второй рабочий процесс для Base модели. В чем отличие? Отличие в настройках сэмплера. Больше там разницы никакой нету. Давайте откроем workflow для Turbo. Эту открывать не будем, я вам просто покажу, что там меняется, и все. Итак, у нас открывается вот такая схема. Здесь слева у нас есть ссылки на модели, которые необходимо скачать. А вот этих вот моделей Diffusion Modules есть намного большее количество. Сейчас я вам попозже подробнее все про это расскажу. Модель Y и текстовый энкодер я вам тоже расскажу сейчас чуть попозже. А здесь вы можете посмотреть, куда эти модели необходимо только помещать. Их нужно поместить вот в эти вот папки. Далее заходим внутрь этого рабочего процесса. Это у нас subgraph. Вот сюда нажимаем и погружаемся внутрь рабочего процесса. Здесь я вам сейчас сразу покажу, как нам переключиться на модель Base с этой Turbo. Да? Для Turbo у нас выставлены вот такие настройки. Это 8 шагов генерации и CFG равно единице. Если мы хотим использовать Base модель, то мы здесь переключаемся на 20-50 шагов генерации. Давайте выберем 50 и CFG выставляем 4. В этом случае мы вот здесь выбираем уже модель не Turbo, а можем уже выбрать модель Base вот такую вот, которая в принципе вот здесь по ссылке и приложена. Это, по-моему, не Turbo модель, а именно Base. Вот в этом случае вы можете на Base модели генерировать, но я вам, в принципе, не советую на ней генерировать, потому что по качеству генерации получается на ней хуже. Собранность абсолютно такая же, но детализация меньше и, в принципе, качество самого изображения хуже.
Теперь давайте перейдем к моей схеме. Здесь я, кстати, в своей схеме уже пометил, что вам нужно выбрать для Base модели и для Turbo модели, чтобы вы не забыли. Ссылки я эти не менял, но я приложу все ссылки на Boosty, на все модели и также на альтернативные источники, если у вас Hugging Face по каким-то причинам заблокирован. В этом сабграфе мы можем выбрать разрешение. Смотрите, по поводу разрешения. Здесь доступно разрешение от 1 мегапикселя до 1,5 мегапикселя. Если вы поставите 2 мегапикселя, то генерация будет совсем разбросанная, то есть у вас будет просто не собранное изображение. Вот 1280 на 1280, понятно, там можно в разных пропорциях это все использовать, то есть 1,5 мегапикселя идет примерно, может чуть больше, чуть меньше. Это вполне качественное изображение получается. В 1 мегапикселе детализация, естественно, будет меньше и получается какая-то небольшая разряженность. Я вам, в принципе, советую вот примерно 1,5 мегапикселя где-то укладываться. Итак, по поводу модели. Здесь мы выбираем модель Turbo, но у нас есть различные квантизации. На данный момент уже доступны модели BF16, FP8, NV-FP4 и модели GGUF и даже UD GGUF, там различные квантизации. Смотрите, по поводу потребления ресурсов. BF16 потребляет примерно 24 гигабайта видеопамяти. Модель FP8 потребляет 16 гигабайт видеопамяти примерно. И GGUF Q4 либо UD Q4, они потребляют около 12 гигабайт видеопамяти. А вот модель NV-FP4, она совсем слабая в точности. По сути дела, вот у этой модели основная ее особенность – это точность. Если мы убираем этот момент, то смысла в этой модели уже никакой нету. Поэтому квантизация NV-FP4 для этой модели особо не подходит. И я бы остановил свой выбор на FP8 модели. Она немножко менее детальная, чем BF16, но разница не очень большая. Она есть, но небольшая. А вот GGUF модели будет уже зависеть от того, какую вы квантизацию выберете. Если Q8 модель, то это будет высокая квантизация, примерно как FP8. Но и по потреблению видеопамяти будет тоже примерно как FP8. Если Q4 выбрать, то это будет менее детализированное изображение, но в целом оно должно быть собранное. В качестве VAIA модели мы выбираем здесь модель от Flux 2. Но здесь у меня выбирается модель Small от Flux 2 VAIA. Это уменьшенная модель примерно в 3 раза. По качеству результаты примерно такие же при кодировании, декодировании из латентного пространства, но потребление видеопамяти меньше. По сути дела, здесь в данном случае разницы вообще никакой не будет, потому что здесь разрешение до 2 мегапикселей. Это немного, видеопамяти у вас должно хватить. А вот если разрешение будет уже больше 2 мегапикселей, то в этом случае уже видеопамяти может не хватать при кодировании, декодировании VAIA. Здесь текстовое кодирование состоит из 2 моделей. Первая модель Prompt Enhancer автоматически превращает нашу короткую подсказку в детализированное структурированное описание. Качество и точность следования инструкции с помощью вот этой модели очень сильно возрастает. Эта модель не обязательно в использовании, мы ее можем не выбирать, просто ее отключить. И в этом случае потребление видеопамяти, конечно же, снизится. Но также снизится и точность этой модели. Она будет хуже понимать подсказку, и детализация, и собранность изображений будет не такая хорошая, как вот с этой вот моделью. Но эта модель, она будет вам мешать при апскейлах. Я вам сейчас дальше покажу. А апскейл нужно делать именно без вот этой модели, чтобы как раз-таки вот этой точности там не было. И основная клиповая модель Ministral 3 3B. С другими генеративными моделями этот клип не использовался ни разу. Итак, по поводу настроек. Стандартные настройки сэмплера – это Euler, либо DDIM еще можно использовать. Планировщик здесь по умолчанию Simple стоит. Пробовал здесь все планировщики. Мне показалось, что Linear квадратик, он немножко поточнее, пособраннее изображение делает. А по качеству все то же самое, как на Simple. CFG мы используем для турбо модели единица и количество шагов от 8 до 12 примерно. Можно и больше, конечно, использовать. Детализация немножко там возрастает, но и появляется больше количество шумов. На мой взгляд, 12 вполне есть неплохо, может быть, даже чуть поменьше можно поставить там 10. Разрешение здесь составляет 1280 на 1280. На мой взгляд, здесь получается максимальное качество при вот таких вот разрешениях. 1024 на 1024 будет поменьше видеопамяти потреблять, но детализация будет тоже немножко ниже. А вот эти вот пропорции здесь вы можете различно выставлять, не обязательно ставить там квадрат, можете поставить вытянутое изображение. Но главное, чтобы оно было примерно в диапазоне от 1 до 1,5 мегапикселей. Подсказку мы здесь не обязательно должны писать вот такую развернутую, но на Boosty я вам приложу специальную подсказку, например, для Gemini, вот такую вот, чтобы у вас моделька выдавала вот хорошие качественные подсказки и разнообразные. Как
получить доступ к Gemini. Это бесплатная нейронка, такая же, как и ChatGPT. Здесь понятно, что есть и платные модели, более тяжелые, но есть вот такая бесплатная модель, в принципе, без ограничений. Как подключиться к Gemini, есть на Boosty специальный отдельный пост. Там я рассказываю про бесплатный прокси, который поможет вам вот к этим вот нейросетям, в принципе, ко всем иностранным нейросетям топовым подключиться без дополнительных там VPN-ов. Вернемся к схеме. Здесь у нас пишется подсказка, вот такая вот развернутая, но можете и достаточно скромную подсказку писать. Вот эта вот модель Prompt Enhancer, она расширит ее до нужных размеров. Заходим в сабграф, это у нас сабграф, вот вверху в правом верхнем углу нажимаем и погружаемся в сабграф. Сама схема для Ernie модели выглядит вот так вот сложно достаточно. А здесь у нас в верхней части работа с клиповой частью, это как раз-таки работа с расширителем промпта. А здесь у нас подается основной наш промпт, который мы там написали. Сюда у нас подается ширина нашего изображения, сюда у нас подается высота нашего изображения. Это у нас реплейсер. Здесь у нас есть системный вот такой вот промпт, и у него есть некоторые заготовки в фигурных скобках. Это промпт. Здесь у нас вот этот промпт заменяется на нашу подсказку replace. Следующий реплейсер, он заменяет вот эту вот заготовку ширины в системном промпте на реальный размер нашего изображения по ширине. И по высоте у нас то же самое, такая же замена. Дальше у нас подключается вот этот текстовый энкодер, подается Prompt Enhancer, и он расширяет нашу подсказку с учетом ширины, высоты изображения и вот этого вот системного промпта. На выходе мы здесь увидим более расширенную подсказку, причем на китайском языке. Эта подсказка выглядит вот так вот. Не обращайте внимания, что она такая маленькая, это иероглифы и значение, если мы переведем это на русский или на английский, будет достаточно большое. Смотрите, вот эта вот вся верхняя часть, это для энхейсера. То есть, если мы его отключаем, то, в принципе, схема выглядит привычно, как и обычно. Вот сюда у нас подается после энхейсера промпт расширенный, подключается клиповая модель Ministral 3.3b. Далее у нас идет K-сэмплер, и сюда у нас подаются все настройки. CFG единица, сэмплер мы там использовали Euler, и планировщик мы использовали Linear квадратик. И все, здесь у нас генерируется изображение, дальше оно декодируется с помощью Y-декодера и выдается на выход. Итак, смотрите, здесь я немножко экспериментировал в этой схеме, и у меня есть вам что показать. Смотрите, тут у нас есть вот такая дополнительная группа. Здесь я подключил два Advanced сэмплера, то есть как и на Z-Image модели, там результаты были хорошие. Здесь я тоже решил проверить, то есть 12 шагов. Два сэмплера, один сэмплер передает в другое латентное пространство, и как бы дегенерация идет во втором сэмплере. То есть здесь 12 шагов, так же как и на K-сэмплере, на обычном вот таком вот. И, соответственно, здесь у нас из K-сэмплера подается в сравнение изображения и результат вот такого вот варианта с двумя сэмплерами. Давайте посмотрим, что у нас получилось, какая у нас разница. То есть вот такой вот у нас вариант получается на двух сэмплерах, вот такой вариант на одном сэмплере. В принципе, какой-то разницы нет, кроме от воротника, но это можно списать там на просто какое-то изменение в первой генерации на начальном шуме, но в целом по детализации мы ничего не получили. Здесь какой-то разницы особой не наблюдается. Итак, вот такой вот вариант вам не пригодится. Он работает так же, как и обычный K-сэмплер, поэтому просто вам показал, что вы свое время на это не тратили. Байпасим, выключаем это и забываем. А вот такой вот вариант с апскейлом на Ultimate SD Upscale работает очень интересно, но здесь есть некоторые нюансы, которые нужно знать, чтобы это таким образом заработало. Первое, клиповая модель в текст берет подсказку не из энхейсера, а просто тот текст, который мы написали. Но здесь есть некоторые нюансы. Опять же, подсказка ваша изначально-то должна быть достаточно проработанная. Если она будет совсем такая глухая, типа женщина на велосипеде, то, наверное, такой апскейл у вас не получится. То есть нужно изначально иметь проработанную подсказку, вот примерно такую же, которую я уже показал, можно сделать, например, в Gemini. И здесь необходимо использовать вот такую вот модель Strassner. Смотрите, есть много различных моделей, вот там SIAX и так далее, но большинство из этих моделей, они начинают портить изображение. Наша задача подобрать такой апскейлер, такую модель апскейлера, который, в принципе, бы не изменял это изображение, просто оставил его по максимуму детальным настолько, насколько оно было до этого. А SIAX, он меняет изображение, то есть изначально он там выделяет контуры, это нам не подойдет. То есть мы потеряем много деталей. Если мы выберем, например, какой-нибудь Ultra Sharp, у нас будет гладкое вообще изображение, тоже такое не подойдет. Вот Strassner из тех, что я знаю, он подходит вполне неплохо. Далее переходим к настройкам. Здесь тоже специфичные настройки. Один шаг на генерацию. Смотрите, есть очень важный момент. Если вы поставите даже 2 шага на генерацию, это уже будет шумное изображение. Один шаг вполне очень круто, просто посмотрите на результат. Да? Вот такое изображение у нас было, вот такое изображение чистое на выходе получается и детальное.
Понятно, да, не супер детализация. Если мы сейчас здесь возьмем, поставим 2 шага, оно будет зашумлено, но вы сами сможете попробовать. То есть там просто шумное изображение. И еще важный момент – это размер плитки. Вот 1024 на 1024 будет не детальное изображение. Нужно ставить именно больше, 1536, может быть 1280 хотя бы. Это сразу влияет на потребление видеопамяти. Если у вас проблема с видеопамятью, и так как бы генерация не идет, и при таких разрешениях она, скорее всего, вообще будет очень долго идти, тем более многоплиточная. А в плане кратности апскейла, ну, примерно двухкратный апскейл здесь вполне подходит, может быть 2,5, 3 это край, наверное. Denoise можно и больше ставить. Честно говоря, я вот сейчас попробовал, у меня ставил 0,4, мне нравилось вроде 0,5, мне показалось даже еще лучше, может быть и 0,6 будет еще лучше. По поводу сэмплера, здесь я выбираю сэмплер DPM++ SDE, он более точный и меньше приводит к искажениям. Если эйлер обычный поставить, то искажение будет немножко побольше, особенно где у нас происходит стык плиток, если он попадает на лицо вот так посерединке, то получается один глаз немножко другой, второй там еще какой-то другой, и это все-таки заметно. Ну и в принципе все. То есть из того, что вот с апскейлом здесь есть, на самом деле самое сложное было здесь вот апскейлом подобрать настройки, потому что очень зашумляется изображение. Конечная схема, которую я вам здесь оставлю, это будет вот в таком вот она виде. Это здесь тоже оставлю, она будет забайпасена, но вот конечное изображение будет подаваться из вот этого вот апскейлера Ultimate SD Upscale. Вот на выходе у вас вот такая же будет схема, но внутри она не такая, как в темплейтах. Ну и также на Boosty я вам приложу ссылки на все модели, на все квантизации, которые я нашел. В общем-то, вот такая вот модель Ernie Image, на самом деле очень интересная модель. И в том плане, то, что она работает с русским текстом и с инфографикой очень точно, она, мне кажется, займет свою нишу. Может быть, кому-то нравится больше Qwen Image, мне тоже нравится Qwen Image. Может, кому-то нравится Z Image, потому что он очень быстрый. Эта модель примерно средняя по потреблению ресурсов между Qwen и между Z Image. Она все-таки тяжелее, чем Z-Image, и подольше будет работать, особенно за счет вот этого вот специального Prompt Enhancer, который достаточно долго отрабатывает. Если его отключить, результат будет совершенно другой. Но в целом модель очень интересная. Если вам есть что написать, напишите в комментариях, будет интересно почитать. Если поставите лайк, если вам понравилось, конечно же, это видео, то поставьте, чтобы это видео продвигалось и больше людей его увидел. Хочу вас также пригласить на свой Boosty и свой телеграм-канал. Там много различной информации. На Boosty много различных рабочих процессов. И есть некоторые видео, которых, в принципе, нет ни в Ютубе, ни в Рутубе. На этом всем удачной генерации, хорошего настроения. Всем пока, увидимся.